Вот это Тбилисское море. Здесь, как на обычном море, люди летом купаются. Здесь есть пляж. Вот Тбилисское море, друзья. Այս կորպուսები։
Вот скульптура, сделанная Сурабом Церетели. აი გუშინ რომ წავედით სასაფლაოზე, აი აქ შევხვდით, აქ ამოვედით და იქეთ წავედით მარჯვნივ, ეგე? Сейчас покажу поближе. Я погано знаю, я сюда делаю. Да, кацебини.